немного от Бельведера. Уже не были Вислы, а Белла. Белла. И вот так вот. По вот таким улочкам в том числе. Короче, мечта исполнена я кружок сделаю старое место институту сервантес и в общем вот такая вот такая красота Kolejna fontannica. To ulica zakonnicza. Niševska, gdzie pielne piwa i łudki. Ta uliczka spokojna. Ну, сейчас старые наличники. Наличники. Сколько кого? Э, улица Сенатская. Кто не О! Улица Гродская. На улице Гродска я знаю, что есть э, Львовская э, вишня. Э, знаете, а где вишня? Дальше. Что? Вишня, вишня, вишняк. Ну дальше. Еще раз гоняют толпу на велике. Улица Гродска. Он на выходит и на главный, и на и на ДВД. Короче, кто не был давно в Кракове, Приобщайтесь. Макдональдс. Я єстим, фурман, фурман, со заробіт, топше тулем, тулем, бо я єм, фурман, фурман. О! А от у неї вішня. П'яна. Там подволік, если зайти. Якщо хтось буде. В Кракові. Улиця Гродська. Щоправда, зараз відкрили ще одну. Магазик Максмара. Я кружил по рынку Глумов, слева. Зачем? А, не давай направо. класс, как раз попали. <laughs> Играет трубач. Нет, рубачек, как раз попали, кто слышал? Хард-кафе. Варшава, хард-кафе. Миша Меркулову привет. Натек. тормозим. Так, Кощевый юбилей и так далее. И мы, чтобы кто давно не был, пригадав Адамову Мискевичи, народ польский. И все. И мы поехали... Далі общем, послухали, послушали, хатку кафе увидели, Все, поехали дальше.